девальвация, которая была исторически накоплена, да, еще, наверное, после того, как произошла сильная девальвация в 2008 году. После этого опять курс держали в ручном управлении. На это поддержание курса было потрачено огромное количество, на самом деле, валютных резервов. Если вы помните, то наши валютные резервы были больше 30 миллиардов, в то время как сейчас гросс резервы у нас 16 миллиардов, да? То есть это все не прошло бесплатно, да? Все потрясения, которые были, и весь тот курс, который вы наблюдали, да, он же не проходил бесплатно. На это просто тратились и вводились и административные меры и тратились валютные резервы. Это не называется стабильность это называется накапливание дисбалансов. То, что происходило с 2010 года по 2014 год, и в чем кто-то может обвинять Национальный банк, и, например, господина Кубева, который на тот момент руководил Национальным банком, что курс там с 7,99 или с 8 превратился там в курс 12, то на самом деле он просто таким должен был быть давно, да, это просто был накопленный дисбаланс. Это произошло бы в любом случае, как только бы вы решили, что вы больше не занимаетесь тем, что вы просто спаливаете резервы и превращаете свою страну не в конкурентоспособную страну. Есть расчетная величина курса. Что такое расчетная величина курса? Да? Это исключительно, скажем, математические и экономические упражнения о том, как рассчитывается сбалансированный курс. Не буду вас утомлять методиками этого расчета, но это просто очень простой расчет. Это он говорит о ваших всех торговых операциях. Да? ваших главных торговых партнерах стоимости валют ваших торговых партнеров это все взвешивается и взвешивается также на уровень инфляции ваших торговых партнеров и происходит некая расчетная величина да, расчетный курс это когда у вас сбалансированная ситуация а у нас выражаясь вот как я недавно сказала наверное врачебными терминами у нас с вами есть больной который находится не то, что не в сбалансированном состоянии, он у нас с открытой раной, а из открытой раны течет кровь. И вот в этом состоянии никто, ни один, любой макроэкономист ничего сбалансированного уже рассчитать не может, потому что баланса просто нет. Да? У вас реально происходит ну, настоящий коллапс и бизнес-интерапшн везде. Сейчас мы занимаемся построением института маркетмейкеров. Да? Исключительно для того, чтобы построить нормальный валютный рынок в стране. Потому что я вам объяснила. Что иногда совершенно на каких-то маленьких объемах вы можете видеть совершенно какой-то artificial rate. И это неправильно. Да, поэтому мы занимаемся сейчас этим построением. Э -э, Национальный банк, кроме того, что э -э, выходит с интервенциями на рынок, да, Национальный банк разрабатывает новый инструментарий на рынке. Вот мы хотим, чтобы у нас было 15 банков, крупнейших маркетмейкеров, с которыми Национальный банк будет очень активно работать, чтобы создать этому рынку большую глубину, чтобы не было этого перекоса на этих маленьких суммах все должны понять, что вот солидарная ответственность всех во время войны ⁇ это есть солидарная ответственность бизнеса, банков, правительства, потому что э, во время войны, наверное, кроме солидарной ответственности другой быть не может. Я очень рада, что у нас опять же по программе Международного валютного фонда и вместе совместно с Мировым банком, в частности, у нас одновременно находится и миссия Мирового банка и миссия Международного валютного фонда. Миссию Международного валютного фонда это мы пригласили специально, потому что вместе с ними мы сейчас хотим построить правильную инфраструктуру валютного рынка. Миссия же Мирового банка, это была плановая запланированная миссия. Вы знаете, что 3 сентября мы получили полтора миллиарда, миллиард четыреста от Международного валютного фонда второй транш. И опять же, не хочу, чтобы прошло незамеченным, мы получили полмиллиарда долларов, эта программа называется DPL-1, это как раз мирового банка. Это эти деньги, которые пришли от мирового банка, они направлены исключительно для пополнения средств фонда гарантования физических лиц. И это очень хороший сигнал рынку. И второй транш, который мы получим в начале 2015 года, он тоже для фонда гарантования. Мы, то, что я вам сказала, мы на сегодняшний день реально занялись очисткой банковской системы. Кроме тех банков, которые я вам сказала, которые занимаются незаконным бизнесом, и которых мы выводим с рынка, мы делаем на сегодняшний день реальную очистку системы, потому что на сегодняшний день 15 крупнейших банков уже сделали стресс-тест. Сначала мы делали asset quality review, сверху накладывали стресс-тест, то есть мы имеем уже все цифры, необходимую сумму рекапитализации этих банков. Следующий стресс-тест, который сейчас он продолжается, будет готов к 30 сентября, это следующие 20 банков. Ну, в принципе, 35 банков это уже 80% системы. Потому что я сказал, 40 банков, которые мы обычно собираем, это 85% системы. Мы взяли все постановления по рефинансированию, и для того, чтобы они хоть как-то были похожи на мировые практики, мы их перестраиваем. Мы взяли и первый раз сделали в стране ставку рефинансирования, которая вообще хоть чему-то стала отвечать. Мы сделали полную кривую до 90 дней. Да, мы построили полный рынок рефинансирования под залог бумаг до 90 дней. Мы помогаем Министерству финансов выстроить кривую доходности до трех лет. То есть мы расчищаем банковскую систему, мы параллельно ведем и делаем огромный рестракчеринг внутри Национального банка. Кроме того, что мы отдаем, продаем непрофильные активы, да, мы делаем рестракт, полную... Ну, у нас огромная, вот действительно будет внутренняя перестройка, вы это все увидите, и оно все уже идет. У нас вот две главные задачи. Это макростабильность да, на рынке, стабильность наша, ну мы все привыкли курсовая, на самом деле стабильность финансовая, да, она должна выглядеть в прогнозируемом курсе, она должна выглядеть в понятной низкой инфляции. Вот такую задачу мы себе ставим. А это все залог стабильности банковской системы.